Hello, Соня. Hello, друзья! Мы на канале Hello, Соня. Сегодня мы будем делать дождь в стакане. Привет, друзья! У нас сегодня новый эксперимент. Сегодня в нашем стакане пойдет дождь. А также мы пригласили нашего Фербика Диду, чтобы он посмотрел на наш эксперимент. Фербик у нас, по секрету скажем, недавно поменял настроение. Сегодня. Да, и Сейчас. стал интересным обжорой. Буди его. А я пока вам расскажу, что нам понадобится для эксперимента. Соня, ну не так жестоко. О, просыпается. А я вам пока расскажу, что нам понадобится для эксперимента. Итак, конечно же, стакан с водой. О, привет! И пена для бритья. Да, забил. Стряхиваем пену. Диду, смотри, сегодня будет супер эксперимент. И делаем облако. Пирожное. Пироженка. Это не пироженка. Тебе нравится, Диду? Он думает, что это пирожное. Тебе нравится наше облако? Вот у нас получилось облако. А сверху мы выливаем немножечко водички, подкрашенной синим красителем. Ой, аккуратненько. Аккуратненько, аккуратненько. И вот внутри у нас начинает идти дождь. Самый настоящий синий дождь. Тебе нравится, Фербик? Класс? Это какой-то шар. Да. Не просто дождь, хорошо. Фербику очень нравится. Давайте потрогать. Я вот так покажу, чтобы вам было лучше видно. Потрогать пену. Потрогай. Ну что, еще немножечко дождя? Ой, меняется, меняется. На кого же он меняется у нас? О, это, по-моему, танцор. Ну что ж, добавим еще немножечко красителя, чтобы получилось еще дождь. Ой, смотрите, друзья. Вот пошел наш из нашего облака. Пошел дождь. Самый настоящий. Я вижу. Фербик, тебе понравилось? Привет. Вот умора, действительно. Ну что, давай дружить? Подписывайся на канал Hello, Соня. Всем пока-пока. Пока.